же мать! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Royal match. Play now.
сжал кладку. Дверь закрыть. Панель выключаем. 2. В принципе, вот все. Нет. Прохождение первой главы. Мы пройдем игру. Макс пока. Ну-ка отсюда не ставится. Это уже прохождение первой главы. Но Фрэнк еще даже не подошел. Давай, давай, быстрее. Сейчас Фрэнк начнет выбивать дверь. Нам нужно успевать. Заходим. И поехали вниз. Все. Твою же мать.
Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт. Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт. Что это за шум? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь.
Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела.